Располагайся поудобнее, одевай наушники и слушай. Сегодня мы читаем рассказ Стивена Кинга «Оставшиеся в живых». Рано или поздно в процессе обучения у каждого студента-медика возникает вопрос: какой силы травматический шок может вынести пациент? Разные преподаватели отвечают на этот вопрос по-разному, но, как правило, ответ всегда сводится к новому вопросу: насколько сильно пациент стремится выжить. 26 января. 2 дня прошло с тех пор, как шторм вынес меня на берег. Этим утром я обошел весь остров. Впрочем, остров — это сильно сказано. Он имеет 190 шагов в ширину в самом широком месте и 267 шагов в длину от одного конца до другого. Насколько я мог заметить, здесь нет ничего пригодного для еды. Меня зовут Ричард Пайн. Это мой дневник. Если меня найдут когда, я достаточно легко смогу его уничтожить. У меня нет недостатка в спичках и в героине. И того, и другого навалом. Ни ради того, ни ради другого не стоило сюда попадать. Смешно. И так я буду писать. Так или иначе, это поможет скоротать время. Если уж я собрался рассказать всю правду, а почему бы и нет? Уж время-то у меня хватит. То я должен начать с того, что я, Ричард Пинцетти, родился в нью-йоркской маленькой Италии. Мой отец приехал из Старого Света. Я хотел стать хирургом. Мой отец смеялся, называл меня сумасшедшим и говорил, чтобы я принес ему еще 1 стаканчик вина. Он умер от рака. Когда ему было 46, я был рад этому. В школе я играл в футбол, и, черт возьми, я был лучшим футболистом из всех, кто когда-либо в ней учился. Защитник. Последние 2 года я играл за сборную города. Я ненавидел футбол. Но если ты из итальяшек и хочешь ходить в колледж, спорт — это единственный твой шанс. Я играл и получал свое спортивное образование. В колледже, пока мои сверстники получали академическое образование, я играл в футбол. Будущий медик. Отец умер за 6 недель до моего окончания. Это было здорово. Неужели вы думаете, что мне хотелось выйти на сцену для получения диплома, увидеть внизу эту жирную свинью? Как по-вашему, нужен рыбий зонтик? Я вступил в студенческую организацию. Она была не из лучших. Раз уж туда попал человек с фамилией Пинцетти, все-таки это было что-то. Почему я это пишу? Все это почти забавно. Нет, я беру свои слова
штанах и футболке, сидящий на острове длиной в один плевок и пишущий историю своей жизни. Я голоден, но это не важно. Я буду писать эту чертову историю, раз мне так хочется. Во всяком случае, это поможет мне не думать о еде. Я сменил фамилию на Пайн еще до того, как я пошел в медицинский колледж. Мать сказала, что я разбиваю ее сердце. О каком сердце шла речь? На следующий день после того, как старик отправился в могилу, она уже вертелась вокруг еврея-бакалейщика, живущего в конце квартала. Для человека, так дорожащего своей фамилией, она чертовски поторопилась сменить ее на Штейнбруннер. Хирургия была единственной моей мечтой еще со школы. Даже тогда я надевал перчатки перед каждой игрой и всегда отмачивал руки после. Если хочешь быть хирургом, надо заботиться о своих руках. Некоторые парни дразнили меня за это, называли меня цыплячьим дерьмом. Я никогда не дрался с ними. Игра в футбол и так уже была достаточным риском, но были и другие способы. Больше всех мне досаждал Хоу Плотский, здоровенный, тупой, прыщавый верзила. У меня было немного денег. Я знал кое-кого, кое с кем поддерживал отношения. Это необходимо, когда болтаешься по улицам. Любая задница знает, как умереть. Вопрос в том, как выжить. Если вы понимаете, что я имею в виду. Но я и заплатил самому здоровому парню во всей школе, Рикки Братце, $10 за то, что он заткнул пасть Хоу Плотски. Я заплачу тебе по $1 за каждый его зуб, который ты мне принесешь, сказал я ему. Рикки принес мне 3 зуба, завернутых в бумажную салфетку. Он повредил себе костяшки 2 пальцев, пока трудился на Хоу. Так что вы видите, как это могло быть опасно для моих рук. В медицинском колледже, пока другие сосунки ходили в лохмотьях и пытались зубрить в промежутках между обслуживанием столиков в кафе, продажей галстуков и натиранием полов, я жил вполне прилично. Футбольный, баскетбольный тотализатор, азартные игры. Я поддерживал хорошие отношения со старыми друзьями, так что в колледже мне было неплохо. Но по-настоящему мне повезло только когда я начал проходить практику. Я работал в одной из самых больших госпиталей Нью-Йорка. Сначала это были только рецептурные бланки. Я продавал стопочку из 100 бланков одному из своих друзей, а он подделывал подписи 40 или 50 врачей по образцам почерка, которые продавал ему тоже я. Парень продавал бланки на улице по $10-20 за штуку. Всегда находилась масса кретинов, готовых купить их. Вскоре я обнаружил, как плохо контролируется склад медикаментов. Никто никогда не знал, сколько лекарств поступает на склад и сколько уходит с него. Были люди, которые крепли наркотики обеими руками, но не я. Я всегда был осторожен. Я никогда не попадал в просак до тех пор, пока не расслабился и пока удача не изменила мне. Но я еще встану на ноги. Мне всегда это удавалось, пока больше не могу писать. Рука устала, и карандаш затупился. Не знаю, почему я беспокоюсь. Наверняка кто-нибудь вскоре подберет меня.
год и закончился